Здравствуйте! Сегодня некоторое время мы проведем с Виктором Молдаевым, который победил в очень популярном конкурсе «Лучшая песня года». И, кстати, нашли мы его в 9-й школе. Нет, я не забуду эти грустные глаза. Будут сниться, знаю, будут. Не найти тебя, как найти тебя. Музыкой, значит, интересовался, честно сказать, как подтверждают мама, сестра, до того, как пошел в школу. Ну, сначала начальная школа, 7 лет музыкальной школы по классу фортепиано, нашей центральной первой музыкальной школы. А затем просто практическая деятельность, там, ансамбли, организовали. Какие? Вот в этой школе в 85-86 годах мы организовали сами совместно с одноклассниками школьный ансамбль, который назывался «Бриз». Вот если меня сейчас увидят одноклассники и участники этого ансамбля, большой привет, они знают. Каждый человек на что-то надеется, но до конца не осознавал, на что даже, в общем-то, я иду. И когда объявили первое место, в общем, я был растерян. Вообще, наверное, человек идет всегда для чего-то, для кого-то. Мне кажется, не только именно вот для себя. И мне очень было приятно прийти и сказать в родную школу, и сказать, что я победил. Разделить победу с моей школой, с моими учителями, с моими коллегами. Ну, конечно, с родителями, с мамой, с родными моими. Вот это я хочу. И хочу поблагодарить за поддержку. Дорогие мои коллеги, учителя мои. Виктора, теперь же Виктора Юрьевича я знаю действительно со школьных лет. И в школьные годы он постоянно, в общем-то, занимался музыкой. В то время в школе не было такой студии, как сейчас, которую организовал Виктор Юрьевич. Была только ионика и барабаны, гитара. Ну, гитара уже, там разные гитары, электрогитары. И вот тогда он создал даже вот ансамбль вместе со своим одноклассником Коркиным Николаем, да, кажется, и Олег Будаев. И они, в общем-то, тогда уже впервые пытались, как говорится, петь и играть на инструментах. И зная я об этом, его способностях, его таланте в этом направлении, я его пригласил как и литератора в школу. Ну, мне, конечно, очень приятно, что мой ученик, видите, вот действительно проявил себя как вот незаурядный человек, как вот талантливый человек. Когда он учился, был маленьким еще, это уже сказывалось. И я очень довольна, что это не заглохло, а именно вот, хотя много было, может быть, и трудностей у Вити, и все же он преодолел, и все же с этой музыкой, вот с этим творчеством как-то вот именно вырос, а вот это у него не пропало. Я недавно слушала по телевизору и смотрела Витю. Я очень гордилась и очень была рада, что вот именно наш ученик нашей школы, именно я его учила. Я рада за его маму, которую я очень люблю и уважаю, что вот именно он достиг вот таких успехов, его успехов. И особенно меня поразила вот эта песня, которую он исполнял. Вы знаете, ну, надо петь о любви, надо петь о жизни и так далее. А эта песня о родном крае. Вот именно вот чувство патриотизма какое-то, чувство вот нашего вот любви к Байкалу, любви к нашей земле, любви к нашей реке. Вот это меня всколыхнуло, я была очень тронута. Я возвращаюсь в те места, где родина твоя и моя. Комбайном свои объекты встречает моя милая, моя родная земля. Бурятия, до равнины вершин течет широкая и чистая река. Селенга, Селенга, пусть идет, растет родная. Пусть добрым светом
когда он объявил нам, что он участвует в конкурсе «Лучшая песня года», мы, конечно, были очень рады. Мы все за него болели. У нас была специальная группа поддержки, которая, в общем-то, тоже сыграла немаловажное значение в его триумфе. Конечно, очень профессионально он смотрелся на сцене. Дети ходят за Виктором Юрьевичем просто табуном, а сам он оказался таким человеком, о котором говорят только хорошее. Он всегда откликается на каждую просьбу, да, и с большим желанием, как-то вот нет проблем. Вот мы тоже обращались к нему, да, по поводу там аранжировки песни, и без всяких проблем. Трудным не назовешь, легким не назовешь, а свой характер, свои принципы. Вообще-то мальчишка был очень принципиальный, требовательный, не только к себе, да и учителям. Неподготовленным к уроку к нему не придешь, у него всегда заковыристые вопросы, требования. Ага. Особенно такой он всегда был. Но он был всегда честен, справедлив, требователь. Очень обаятельный человек, что он у нас как ясное солнышко. Когда приходит, у нас у всех на устах улыбки. И очень приятно на него смотреть. Его любят все. И малыши наши начальных классов, и дети старших классов, они ходят вообще табунами за ним. В нашей школе ни один праздник, ни одно веселье, ни одно торжество не обходится без Виктора Юрьевича. Кроме этого, он прекрасный наставник. Вот уже в течение нескольких лет у нас работает ансамбль гитаристов. До этого, в общем-то, у нас такого аналогов не было. Это очень отрадно. И ребята тянутся и тянутся. И постоянно возле кабинета звукозаписи ребята толпятся, хотят научиться игре на инструменте. Это тоже все благодаря Виктору Юрьевичу. Дружный коллектив школы номер 9 и, конечно же, школьники рады за Виктора Молдаева. Но есть человек, который в свое время привел в музыкальную школу номер 1 своего маленького брата. И теперь Марина Юрьевна Убонова, учитель начальных классов и музыки, по праву может гордиться своим любимым младшим братом. Учились мы в детской музыкальной школе номер 1 у заслуженного деятеля культуры Семеновой Зои Игнатьевны. Вот это благодаря, может быть, даже и не только мне, и благодаря ее заслугам. Отличный педагог. Сейчас она на пенсии находится. Воспитала, мне кажется, даже большое количество талантливых людей, которые сейчас и работают в музыкальном колледже, и, значит, и вообще тоже в мире музыки. Мы, конечно, вот как члены семьи, мы знали, что он занимается творчеством, сочиняет сам и стихи, и музыку. Но то, что первое место среди композиторов займет, это было очень большой радостью для нас, большой даже неожиданностью для нас. Вот. И мы были очень-очень рады его победе. Стихи с мелодией у вас одновременно, видимо, рождаются? Может быть, немного запаздывает или слово, или наоборот мелодия. Что-то западет какой-то, что-то тебе понравится, вдруг какая-то фраза, какой-то смысл. Ты видишь уже дальнейшее продолжение, хотя бы там куплет, припев. Уже как-то, если тебе нравится, то ты доводишь до конца. Вот, кстати, вот песня вот эта она родилась в феврале. Вот совсем недавно, после конкурса. Может, как-то на крыльях, что ли, каких-то полета вот этого. На конкурс я писал сам, в общем-то, фонограммы. Но мне, вот, например, на песню «Бурятия» помогала группа Фраер Хайер, вот такая, в общем-то, тоже известная в нашем городе группа. Но они хард играют, хард-рок, рокеры такие, в общем-то. И тоже сольную партию на гитаре мне помогал записывать Сахинов Александр, гитарист, известный в нашем городе. Вот, кстати, вот афиша, вот одна из, вот видите, первых групп, это Фраер Хайер.
Тогда расскажите, пожалуйста, о своей семье, кто вас там поддержал и кто с вами радуется вашей победе. Это моя мама, Агриппина Банаевна, моя жена Ира, и вот мой племянник Игорь, который, в общем-то, живет вместе с нами. Это старший сын моей сестры, старший. Ну вот, как родился, так Бабин, как с бабушкой, с дядей живет вместе с нами. А ему нравятся ваши песни? О, вы знаете, я даже скажу больше. Это же музыкант тоже будущий. Это уже 2 класс специальной школы при училище. Скрипач. Да. Уже, да. Ну, скажи, ты скрипач? Скрипач. Он уже Так. сдавал свой первый концерт и даже участвовал на городских концертах в составе. Как зовут преподаватель твоего? Ольга Анатольевна. Ольга Анатольевна. А что еще, кроме музыки, вам нравится делать? Нравится? Честно сразу говорю, это машина. Машина. Так получилось, что, например, как, например, говорю, с 88 года я вообще на дорогах. Мотоцикл, 2 мотоцикла, так я вообще говорю. Я мотоциклист внутри, любитель скорости. Потом уже позднее, там машина, в общем-то, выдала возможность была. Ну и все-таки, если честно говоря, могу похвастать чем. Вот я разбираюсь в машине вот, чуть-чуть. Ну не смотрите, что у меня там гремит что-то. А за рулем приходит музыкальное вдохновение? Приходит. Правда, еще вот какие-то вот именно о дорогах что-то. Хотя наметки были. Будет песня о дорогах? Может быть. Дорога вообще символическое же понятие, да? А вот сейчас попробуем. И снова я возвращаюсь в те места, где родина твоя и моя. Там на свои объекты встречает моя милая, моя родная земля. Бурятия, до равнины вершин течет широкая и чистая река. Селенга, Селенга, цветет, растет родная земля. Пусть добрым светом залита. Вздуют просторы твои, легенды древних времен, о мой священный Байкал. Мой Байкал, такую мудрость земли, словно волшебный сон, я в прошлой жизни искал. О Байкал, да будут счастливы все, живущие на земле, зовут, что здесь твоя Бурятия, Бурятия. Кстати, на конкурс «Лучшая песня года» Виктора Молдаева, можно сказать, привел Цирен Шиженимаев. С Циреном Шиженимаевым мы, во-первых, учились вместе. Он учился на бурятской филологии, я на русской филологии. Знаем с первого курса. Но он сам знает, что он начал играть позже, где-то на 2-м, что ли, курсе. И вдохновение стало вот позже и чаще его навещать его. Я, честно, до появления этой знаменитой песни «Турушин Дуран» и других не знал, что он так, в общем-то, занимается увлеченно. И недавно, в общем-то, мы еще раз встретились, ну, задолго до конкурса, правда, это осенью было. Вовремя Цирен мне, в общем, дал информацию о конкурсе, как-то вдохновил, подтолкнул участвовать. Вообще, мне понравилось то, что этот человек, прошедший тоже лавры, победы, успех вот такой, он нисколечко не изменился. В каком смысле? Не в творческом, естественно, а в плане человеческом. Там остается таким же простым и искренним, добрым. Поэтому, а я вот за таких людей, честное слово. Слава, там, успех, что-то, другие понятия, там, не будем даже о них говорить сейчас. Приходящие,
А человеческие отношения – это вечные.